Всем привет, друзья! С вами Руслан Усачев, и сегодня мы коснемся вопроса, который, как оказалось, интересует многих. А именно, работа новых импактов DeWalt с мелким крепежом. Рассматривать будем 870-ю, 860-ю модели и сравним это все с 850-й. Я не думал, что вопрос мелкого крепежа будет так действительно интересовать народ, как я вижу это по комментариям к предыдущему ролику про 870-й, но, как видите, это факт. Итак, друзья, давайте начнем с 850-го и посмотрим, как он работает на первой скорости. Так, 850-й. Вот такой клоп. И поехали. Удар включает где-то посередине и затем импактом докручивает. Пауза. Докрутил. Деликатно закрутить можно и удобно. Но, не знаю, это медленно, поэтому все работают на второй. Зря я, конечно, говорю за всех, но вот так вот более привычно, понятно. И даже если где-то докрутить, все равно получается быстрее. Вот таким образом работает 850. Можно ли назвать эту работу шумной? Нет, потому что на второй скорости у него вообще не включается импакт для клопов. Теперь 860 также ставим на первую скорость и смотрим, как он себя ведет. Совсем по-другому. Даже на первой скорости он валит примерно как 850 на второй. Слушайте, как-то четенько получается, прям идеально. Чуть-чуть перекручивает, гипсокартон мог бы и повредить. Ну да, все-таки перекручивает. Наловчиться можно? Да, скорее это вопрос практики. Тут, видите, не надо вторую скорость включать. На первый он, не могу сказать, что достаточно деликатный, но тем не менее, мелкий крепеж хоть как-то работать с ним можно. Особенно если наловчиться, я думаю, вообще без проблем. Теперь самое интересное, 870-й масляный. Ставим на первую скорость и смотрим его поведение на первой скорости. Что вообще произошло? Сломался шуруп. Окей. Ну, нежненько как-то так, да. Вопрос громкости не стоит, он там что-то подбивает. Паузу не делает, в общем. Давайте проанализируем. Паузу не делает, достигает определенного усилия и включает импакт. Импакт смягчен маслом. Ну, то есть, еще раз, что получается? Ну, я бы сказал, 850 даже более деликатный. Хотя к этому маслу, возможно, можно и привыкнуть. Но, видите, как-то в нестабильной точке происходит срабатывание импакта. Ну, не вижу какого-то особого плюса по сравнению, например, с второй скоростью 850-го. Или первой скоростью, если мне нужно что-то действительно деликатное. Ну вот, первая скорость. Вот это деликатно. Можно ли сказать, что здесь импакт громко звучит? Нет, он будет громко звучать только на большой нагрузке. Совершенно по ушам не бьет вот этот уровень звука. Здесь за счет того, что нету этой паузы, оно быстрее. Ну да, может быть и есть смысл. Ради этого его брать. Окей, давайте попробуем вот такие и решим. Итак, 850. Здесь я бы уже ставил, конечно, вторую скорость. О, уже шумновато.
Уже шумновато. Но быстро, четко. Идеально просто. Вторая скорость идеально подходит для вот таких саморезов. 7,62, кстати, размер. Да. 860. Скажем, на первой скорости. Медленней, но тоже хорошо. 860 на второй скорости. 850 мне больше понравился, если честно. Привычка. Я привык к усилию 850, к 860 можно привыкнуть. Что ж, теперь масляный. Масляный на первой. Равномерно, тихонько, но, вы знаете, спокойная такая работа. Удар начинается в верхней точке уже. Совершенно другие ощущения. Вообще ни на что не похоже. Ставим на вторую. Так, давайте поближе, чтобы вы видели. Может быть, на второй и... Ну да. На второй вот с такими работать даже очень удобно, потому что удар начинается в предсказуемый момент, то есть сразу сверху, и он смягченный. Заходит шуруп равномерно, гладко. Да, хорошо. Как видите, модели настроены так, что покупать вам придется все 3 шуруповерта. Ну и гайковертик также не забудьте прикупить. На этом все, друзья, и всего вам доброго.